Сегодня по всей стране ожидается метель. Самая сильная вьюга прогнозируется в Латгале, а также в некоторых местах Видземе и Курземе. Осадков не ожидается, только на юге Латгалии может пойти снег. Будет дуть северо-восточный ветер порывами до 13-18 метров в секунду. На Курземском побережье Рижского залива до 23 метров в секунду. Температура воздуха в пятницу на большей части страны составит от минус 7 до минус 12 градусов. Аналогичный мороз сохранится и в субботу, когда во многих местах пройдет снег, но ветер постепенно стихнет. На следующей неделе температура в Латвии может опуститься ниже минус 20 градусов.